в окопах все равны, да, то есть там нету такого, ты из России, ты там с Казахстана, откуда бы ты ни был, да, ты находишься в окопах с людьми, которые тебе так или иначе должны доверять, да, и ты это принимаешь, и так тем же самым отвечаешь. Родился я в Москве изначально, то есть долгое время после срочной службы я там подался условно в оппозицию, да, то есть изначально как бы не был свидетелем всего того, что там происходит. В какой-то момент, когда началась уже в Украине Майдан, после этого Ато, то есть я уже решил то, что мое место тут, да, я должен быть здесь, помогать воевать. Уехать из России было несложно, да, то есть сложнее было на самом деле попасть в Украину, если вот такие технические моменты обсуждать, да, а, но к тому моменту я уже полностью понял, что с этой страной меня мало что связывает. Там были ряд событий, которые мне вернул что называется мозги в обратно в голову да то есть то есть ну, не было сложно да то есть я изначально развелся перед тем как сюда приехать да то есть изначально там я распрощался с частью бизнесе но тем не менее как бы каких-то проблем это абсолютно не доставило. Плюс ко всему приезжали ребята украинцы, которые помогали нам там со своим Майданом. Да? То есть я к ним очень сильно проникся. То есть, ну, хорошие ребята, смелые, храбрые. Да? Ну, как сейчас, все, в принципе, вся нация украинская. Да? Я уже тогда изначально понял, что вот с этими ребятами я бы стал делать дело. Да? После этого уже случился Майдан, после этого уже война. То есть я опять же был с ребятами на связи, мы договаривали, обсуждали все, да? и, в принципе, без проблем. То есть я для, для тебя изначально сделал выбор, то, что должен быть тут все. Вот. А по документам, да, было сложно. Буквально сколько, полтора месяца назад я так и наконец получил украинское гражданство. Ну, родителей у меня не было уже к тому моменту, да, то есть единственное, с кем я из родных общался, это был мой брат. Брат отнесся, в принципе, с пониманием, он, ну, он изначально еще придерживался, то есть, моих же взглядов, да, то есть на положение дел в России, вот. А с другими родственниками я как-то даже не общался, да, то есть, Э, да и, честно сказать, я даже не считал необходимым кому-то что-то там объяснять. У них там свой мир, там свой аквариум, пускай живут там как котят. В Украину я вообще приехал в 2015 году еще, то есть уже полностью плавал Ато. Э, начал я свой путь в добровольческом батальоне УН у пана Коханивского, ну не погибшего. Вот, э, после этого собственно у нас была еще общая группа, где работали как раз по аэроразведке, по тактической разведке. Вот а после этого я уже перешел в 18-й батальон УДА и на тот момент, то есть то я уже закончил. Вот а сначала полномасштабки в 22 году. Я уехал изначально в Донецкую область и оттуда уже начался путь уже в полномасштабной войне. Ну, в 15 год изначально начался у меня в Песках, то есть начали мы, как, ну, как обычно, линейная пехота, то есть находились на позициях, сдерживали оборону, а позже уже начали проходить операции, там, ну, скажем так, разведывательно-диверсионного толку, да, то есть штурмовые операции, рейды проводились и прочее, да, то есть там, именно в Песках, как бы я начал получать вот этот необходимый мне военный опыт. Вот. После этого была собрана группа, кстати, преимущественно из граждан России на тот момент. Вот, то есть, где -то он тоже, в принципе, ну, учитывая то, что украинец у нас там был один, Женя Хирург, при этом большой, вот, а, то он как бы брал на себя именно командные функции, да, а именно уже по работе личного состава, как зам группы уже был я непосредственно, вот. А позже После этого, то есть, уже опять была оппозиционная война, это Маренко, да, то есть э, там практически тоже я там выходил старшим на позиции, то есть небольшие вылазки проводились, то есть минерка, саперка, то есть выходы в тыл и прочее такое, то есть вот. А позже уже, собственно, начал заниматься э, те же посады, что исполняют командиры взводов. Первый выход на боевые у меня здесь был, ну, в эту войну имеется в виду, полномасштабку, был... Э, Май, июнь, наверное, 2022 -го года, да. То есть это было, э, ну, условно, направление, это граница Днепропетровской и Запорожской области, вот, где вот сейчас до сих пор идут бои. В Запорожском мы пробыли где-то с полгода, наверное. Вот, после этого мы поехали выполнять работу там на Херсонской направлении, то есть подготовка Николаевской области. После этого я где-то полгода лечил голову, то есть последствия контузии, прочее, в Днепре там Даша уже ходила и в тыл уже с ребятами, и прочее, а после где-то, э, да, наверное, начало 23 -го года то есть уже пришло, э, то есть, ну, пришла в голову идея создавать все-таки свое подразделение направление, медицинское медицинской направленности. С Дашей мы были давно еще знакомы, еще в Москве. То есть, э, что я, что она, э, мы были скажем так, в оппозиционных кругах вместе там общались. Очень сильно удивились, когда э, в начале, даже не в начале, в конце 21 -го года, наверное, мы с ним встретились, познакомились абсолютно случайно. вот Ну и там вспомнили было, разговорились, ну и вот как-то вот э, пошло так, то что мы решили быть вместе. Я прекрасно понимаю, что меня сюда привело, да, с чем я сюда приехал, да, и как я сейчас отношусь к России и к Украине. Для меня там своих уже не осталось. Давайте проще. А кто его выбрал, Путин и того? Ну, это их выбор, это абсолютно их выбор. Они сделали свой выбор, я сделаю свой выбор. Какие могут быть проблемы? А, я верю, я даже знаю то, что Украина все-таки выставит. Возможно, с какой-то потерей территории, да, но тем не менее здесь сейчас даже не важно сохранить территорию, сколько сохранить нацию саму. Вот если нация сохранится, то все еще вернется.